18 беренеде ошол так 10 ана 11 пунктту карасаңыздар, Евразиялык экономикалык комиссиянын чечими штрафтар боюнча, анан ошол штрафтар боюнча 10-11 пункттарда бул соттордун позициясы, анан деген юридикалык чечимдин күчү кандай болуп калат, анда юридикалык күч кандай болуп калат бул жерден? Статус вот юридический вот этих решений какой будет? Бул биздин сот менен такталган болобу кандай болуп калат да? Карасаңыздар. 17 беренен. 18 берененин 10-11 пункт. Жок, бул 17 берененин 10-11 пункту. Бул 17 үстү жакта, анда меники деген баракчамда берки баракчада болуп калыптыр да. Ошол 10-11де. Ошол Евразиялык экономикалык комиссиянын чечимдери кандай болуп калат? Биздин сот менен такталган болуп калабы? Бул кандай болуп чечимдер? Жок. Юридикалык жактан статустары кандай болот? Тиги Биздин мыйзамга жараша. Расмий тилде жооп берейинби же мамлекеттик? Как вам удобно? 17 статья гласит о том, что это виды исполнительных документов. Виды исполнительных документов не обязательно могут быть судебные акты. То есть решение государства... То есть утверждение нашим судом не нужно, да? Нет, не нужно. Чтобы официально, Нет, вот мне нужно было, чтобы это вы официально сказали. Так. Да, во-вторых, сколько в год нагрузка на одного судебного исполнителя? Вообще, сколько вас в год нагрузка кандай болот? Нормативтер кандай? Штатың арганча? У нас 380 судебных исполнителей по всей на всю страну. На всю страну. Ага. За 2022 год к нам поступило 424 тысячи исполнительных документов. Если сравнивать с прошлым годом, то это на 79 тысяч исполнительных документов больше. На какую сумму? На сумму 12 миллиардов 841 миллион. Это 22 год или это с остатком с предыдущих лет? Это 22 год. А остаток с 21 с предыдущих какой был? Это же не вся сумма, это 22, это же и предыдущие года у вас же числится. Это где-то 489 миллионов остаток. С предыдущих годов, да. И получается это почти 11 миллиардов, да? Да. То есть сумма у вас, потому что на 21 год у вас на 7 миллиардов почти было, да? Документов было чуть 652 больше, то есть сумма увеличивается с каждым годом, да, исков? Да, и сумма, и количество самих исполнительных документов. То есть то, что сейчас Минюст хочет внести институт частных судебных исполнителей, он, как бы такой целесообразный, да, момент, правильный? Ну, я думаю, что сейчас, на мой личный взгляд, что это сейчас преждевременно. Не, ну как преждевременно? Если у вас хвосты с предыдущих лет тянутся, суммы-то огромные. Дело в том, что эти суммы возникают именно от формы С1, то есть в пользу государства. По данному законопроекту, который сейчас Минюст хочет внести, эти исполнительные производства, частные судебные исполнители не будут исполнять. Ну, это вот с вашей точки зрения. Давайте поговорим о том, о чем сейчас до меня говорили мои коллеги. Да? Частные судебные исполнители, я считаю, нужны. Почему? Что происходит сейчас? Самая большая претензия, которая ставится судебным исполнителем. Человек фактически не проживает, допустим, по какому-то адресу, то есть проживает фактически по одному адресу, юридический адрес другой. Что делают судебные исполнители? Судебные исполнители отправляют документы на один адрес, человека там нет, время проходит, потом бизнесмен обнаруживает, что все его имущество вообще под арестом находится. Вы понимаете, какие абсурдные ситуации? И это все 100% вина и ставится именно непосредственно к судебным исполнителям. Атайын жасалган нерсе болуп атат да. Чоң коррупция ушул жерде турат. Буну деген биякта мына менин коллегаларым туура көтөрүп атат. Абдан көп мына 6-чы чакырылышта бул маселени көтөргөнбүз. Абдан көп арыздар келген болчу. Анткени именно сот судебный исполнительдер мисалы бир ызычы болуп атса, ошол чечимдерди деген же истерди же маселелерди келгенде фактически жасабаган адреске таштап коет, анан киши же учуп атканда, же случайно билип калат. Ну, для этого, как мы уже ранее, как я уже сказал, мы разработали сервис. На нашем сайте имеется сервис. Любой гражданин на сегодня может по ПИНу своему проверить, имеется ли у него задолженность перед
ну, исполнительное производство в отношении него. Кечирим сурайм, экинчи жолу жазылып атам, эми оюмду жыйынтыктап коеюнчу. Именно по судебным исполнителям, уважаемый руководитель, да, возможно, вы об этом не в курсе, да, но очень много нареканий, это как от частного сектора. Вот здесь мои коллеги понимали о том, что там на границах, вы говорите, это все можно онлайн посмотреть, да, но по факту же бюрократия, как вы сами говорите, это ночью происходит, потом пока будут решения какие-то происходить. Вам это выгодно было. Поэтому никаких изменений, даже с учетом цифровизации, когда госорганы не хотят вносить, это говорит о том, что эта коррупционная кормушка, она выгодная. По идее, эту инициативу ни депутаты, ни население должно было, вы должны были предлагать для того, чтобы облегчить участь наших граждан. У нас люди теряют билеты, тысячами долларов прогорают на границах, но от вас же не было никакой инициативы до сих пор. Потому что на моей памяти 2 созыва подряд мы говорили, возмущались. Вот вы вспомните, когда возбуждалось уголовное дело на судебных исполнителей, и хоть один отбыл наказание за те должностные преступления, которые происходят. Ни один. На моей памяти ни один судебный исполнитель не был наказан. Возбуждаются дела, где-то их ловят по факту, превышение служебных полномочий идет, должностные преступления идут. Но на сегодняшний день я не слышала ни одного громкого прецедента и дел. Потом правильно здесь коллеги говорят, потому что ваши сотрудники никого не боятся, абсолютно. А при этом все наши бедные женщины, которые не могут получить алименты, наши граждане, которые не могут выехать, бизнесмены, которые втихаря предпочитают с вами договариваться, они не знают, в какую инстанцию идти. Чечимдерди деген несуществующий адреске жөнөтөт, анан бир кыска мөөнөттө деген жооп бериш керексиң. А мен фактически билбесем, раз чет өлкөгө чыкканда билип калат, мен вообще имуществом арестовать калат деп. Причем, чтобы вытащить оттуда, чтобы доказать еще больше расходов, еще больше нервотрепки. И это делается умышленно именно сотрудниками вашей системы. И вы прекрасно знаете, мы об этом в 6-м созыве, вот здесь сидели ваши коллеги, мы сколько это поднимали, мен лично кончать келдим. С того времени ничего не меняется. То есть эта бюрократия, цифровизация гризгенменен, она вам выгодная. И вы не будете инициировать, пока депутаты вот еще 100 раз поднимут, еще кто-то с этим попадет. Мында чоң резонанс болмойынча бул маселеге көңүл бурулбайт. Бүгүн да ошондой нерселер болуп жатат. Анан сайтты барып текшерип ала дегениңиз туура эмес. Сиз бир жолу аэропортко ушундай ызы чолгондо, мен ойлойм, ошо аэропортко ошол сиздин номер телефонуңузду илип коюш керек. Анан түн ичинде ошо адамдар сиздин түн ичинде ок отуп туруп соткаңызга чалгандан кийин, анан ошондо түшүнүп туруп сиздер ошол өзгөрүүлөрдү өздөрүңөр парламентке чуркап алып келесиздер да. Биздин мамлекетте госоргандар системасын ошентип өзгөртүш керек. Именно жетекчисин сотовый телефон түн ичинде ок откондо берип коюш керек да. Анан ошондон кийин маселелерди чуркап барып мен кыйналып кеттим деп анан жетекчилер чечип башташат экен. Рахмат.